Эта история называется «Когда носорог стучит в дверь». Да, было такое у меня событие, когда мне действительно физически стучал носорог в дверь. И как это было? Находилась я с группой в Непале, место называется Читванский национальный заповедник. То есть такая территория, которая охранялась государством, как там тоже даже ЮНЕСКО, по-моему, была такая, у них там endangered tribes, то есть там даже племена такие жили еще, которые вот живут своим вот этим укладом, да, с давних времен, да, в таких землянках, мазанках и все такое прочее, и поддерживают вот эти, да, которые наколки делают и такие всякие живут прям непосредственно в контакте с природой. Да? Значит, you can go there. Да, it's open for everyone, это общее для всех место, и в те времена, это были начало 2000-х, я туда попала, была первая почти из русских, в принципе, туда так я начала туда возить, возможно, первая на русскоговорящей территории, и место меня поразило своей тишиной, it's such a не просто тишина, вот мы знаем, да, мы понимаем, у нас тишина в городе, но она такая, да, у нас бывает тишина, мы в лесу едем, а это был такой вид тишины, который я раньше I have never experienced that before, какая-то, я бы назвала это deep silence, то есть какая-то поглощающая тишина. Вот я не могу, я никогда не переживала такого ощущения, как там вот такой вот тишины. Но я попала туда в момент, когда была еще и забастовка. Я уже где-то упоминала, что вообще в таких странах, в азиатских, вот это strike, да, очень часто бывает забастовка, strike называется, и ты как бы зависаешь, то есть я однажды с группой попала прям в такую хорошую пробку, называется, и ни туда, и ни сюда, то есть никто никуда не ездит, все боятся, потому что шины могут проколоть, там машину потом разбить, то есть объявляют типа 3 суток, причем не 1, а 3 суток никто никуда не ездит, у нас страйк, и все это нормально принимают, да, и ты просто зависаешь где-то, поэтому в путешествиях всегда в важных точках, да, что касается вылет, это всегда важная точка, потому что с билетами, с самолетом всегда сложно что-то менять. Поэтому всегда закладываем несколько дней на все. Ты можешь себя плохо чувствовать, там что-то. У меня правило, всегда несколько дней перед перелетом мы должны просто быть в точке А, откуда вылетаем, и просто там по городу, и там всегда есть чем заняться. Но обязательно закладывать вот эти вот страховочные дни, потому что когда ты с континента куда-то выезжаешь, да, ты не знаешь, и все. Меня не раз спасало вот это правило, что надо заложить какие-то дни. И вот, значит, I was in that special place, и там, к чему туда едут? Посмотреть wild nature life. Значит, у них там есть река, значит, что там смотрят? Крокодилов там смотрят, они живут там в реке, на слонах ездят кататься в этот непосредственно Читван, это заповедник. То есть суть в том, чтобы ты приобщился к дикой природе, вот как типа сафари в Кении, да? Но там это интереснее, потому что ты едешь туда на слонах, это джунгли, и там не так жарко, то есть it's elephant ride. Да? На каждом слоне 4 человека садится определенным образом, и сама поездка на слоне, она такая достаточно интересная, но уже через 2 часа хочется с него слезть. Очень интересно смотреть, как слон идет на посадку, берет пассажиров на посадку, да? То есть ты, значит, он такой ложится на колени, ставит тебе такой типа стола, еще потом табуретку, чтобы ты взобрался туда, и так 4 человека так садятся, он так встает, и тебе надо вот так держаться, чтобы он не свалиться. И ты все идешь, и все провода, если они есть, ты их касаешься, но все равно it's an amazing experience, I would say. Но я сейчас не об этом, а все-таки про носорога, да? Значит, я была с группой, там небольшие такие там домики, и в один из вечеров, когда мы приехали, я, значит, уже все ушли спать, я тоже ушла спать, у меня была отдельная комната, и я, значит, что-то просыпаюсь от того, что около моей двери что-то шурхается, такое. Я такая, значит,
а там у меня замок еще, как назло, был в двери сломан. И я, значит, обычно там закрывается такой latch, да, то есть задвижечка в середине двери и сверху. А у меня, значит, в середине была уже поломана, и только сверху осталось. И я, значит, чувствую какое-то животное, думаю, что собака. А я выглянула, значит, так, а там везде решетки на окнах, то есть вообще в Индии, в азиатских странах вот они любят решетки. Я, значит, смотрю через эту решеточку, а там уже какое-то животное такое большое. И что-то там оно, значит, у меня там все перевернуло, там я постирала что-то, какое-то полотенце, значит, все это уже, значит, на полу, в грязи, и, значит, смотрю, это носорог. Маленький только, baby rhinoceros, и значит, он на этом балконе, там что-то, его туша, она уже выдавливает мою дверь, значит, да, и вот эта верхняя только задвижечка меня держит, и я в полном шоке, потому что я не ожидала, нас не предупреждали, что все они приходят прямо к дверям. Я держу эту, значит, дверь, чтобы она, потому что она уже как бы открывается, а он как бы специально зайти, может, и не хочет, да, но где-то там, значит, вращается, его бока, значит, эту дверь открывает. Значит, я держу дверь. А он никак не успокоится, он там что-то даже пытался, по-моему, вот в эту дверь, потому что она как бы открывается, он чувствует, что можно пройти, и пытался зайти. Я, значит, держу дверь рукой и пытаюсь соображать, значит, если он пройдет сейчас, что я буду с ним делать? У меня комната, он же дикий, да, он же, я не знаю, как он себя вести будет, я-то куда денусь в этот момент? Ну хорошо, я прыгну на кровать, значит, я его тут закрою, а как я его закрою там, ну в общем, значит, я все это пока пытаюсь, он там что-то, я дверь, значит, эту держу, соображаю, что делать дальше, если он будет напирать. А потом смотрю, что-то затихло, думаю, может ушел. Смотрю, а он спать улегся. То есть он улегся на бок, да, лежит, и слышишь, храпит уже, понимаете, да? И такое чувствуешь, вот это, такой зверь, да, вот ощущение, что ты зверь какой-то, вот большой такой, да, интересный тоже был, interesting feeling that you feel a wild animal. И заснул ребенок, значит, под дверью. Значит, я выйти уже не могу, потому что гора тут лежит. Окей, ну что делать? Ну, звать как-то всех, да, вроде не зашел, но я и легла спать до утра. С утра, значит, я просыпаюсь от того, что, значит, слышу, что рабочие эти, значит, встали наши гиды всякие и хозяева этого отеля, и начали его, значит, пытаются его оттуда достать, а он спит, вот они пока его разбудили, пока они его растолкали, значит, чтобы они его шу-шу отсюда, да, то есть они с ним особо так, он безобидный, в принципе, да, маленький, но, а если мать будет искать, да, и если она сейчас придет, и что она будет делать, вот, и, значит, они его так шу-шу-шу какими-то просто обычными розгами они его оттуда выгнали, да, и он долго еще ходил по деревне этой, там ко всем заходил, и они от него, как, знаете, как от дикой собаки, а ну-ка иди отсюда, прутиком такой шик-шик-шик, и он убегал. Ну, в общем, yeah, that was a real case of wild animal, да, потом, если говорить о второй истории, которая была связана тоже с носорогом, значит, мы поехали с группой вот как раз на слонах, это самая интересная тоже поездка, тоже you have to buy special permit to that area. Поездка занимает 2 где-то часа, 2,5, и вот слон идет, там змеи, да, то есть you can see snakes, monkeys, birds, да, peacocks, павлинов, из больших зверей, значит, это были какие-то как эти самые олени, не олени, я забыла, как они называются, олени, разновидность, в общем, какая-то, плюс носороги, реально, ну, конечно, тигров они там заявляют, но, в принципе, я лично думаю, что там этих тигров уже нет. Ну, так, для понтов, чтобы, знаешь, у всех такой адреналинчик был, заявляют, что а вдруг мы встретим там дикого тигра бенгальского. Но я не видела лично. Еще там есть такие, называется bird watching, такой вид, type of activities. Это тоже тебя завозят, значит, в середину этого jungle place, огромная территория, то есть это заповедник, который уходит прям в своей, то есть они с этой стороны как бы
Там даже нет никакой, ну, никак он не огражден, этот заповедник. Тут просто есть тропа, она заходит, и, то есть, и звери, они иногда выходят оттуда, иногда. Поэтому там так, это самое, с осторожностью надо быть. Специально никто туда не ходит без специально обученных людей. Там есть ферма слонов, туда мы ходили, туда смотреть на маленьких baby elephants, and wild elephants also there. Приходят иногда. И что касается, да, что мы там можем еще увидеть? Это сказала. Да, то есть это интересно, потому что ты заходишь, вот эти лианы висят все, там нет, естественно, никаких дорог, троп, то есть ты идешь прям raw nature, это называется, да, то есть вот природа, как она есть. И поэтому ты за этого слоника держишься и думаешь, господи, не упал бы он. А интересно, когда слон переходит реку вброд. Представляете? И тебе вода уже прям вот подходит сюда, ты ноги должен задирать, иногда ноги касаются воды, а слон спокойно так переходит эту реку вброд и вылазит с другой стороны. Но все это очень интересно. И вот однажды мы, что касается rhinoceros, были в джунглях, и да, и погонщики, они как-то носорогов легко найти, в принципе, их там много, и они тоже интересны сами по себе, они такие коротенькие ножки, такие, очень близко к ним можно подойти. И вот однажды, значит, мы были тоже с погонщиком, они как бы распределяются всегда, когда они уже зашли в сами джунгли, да, то есть, чтобы не кучей всех идти, да, а один слон уходит в одно, например, другой в другое, там эти погонщики, они знают. И мы, значит, были в одном месте, и, смотрим, что-то шуршит, что там, what is that? Rhinoceros, giant, big, огромный носорог такой, да, и он такой, значит, на нас смотрит. Да, извините, тут же начал писать, знаете? А когда писает носорог, это просто как кран открывается. А вот такие все заулыбались, но спрыгивает мой погонщик этого слона, и давай быстрее вот эту жидкость целительную в пакет набирать. Значит, он сколько мог, значит, собрал. А я говорю, слушай, why do you have to take that? What is the reason? Why do you need that? И в пакетик, значит, он ее завязал, какую-то жидкость, да, вот эту, и приторочил там к слону сбоку, к себе упряжки, и он, значит, это с ним. I говорю, why do you need that? And he knows the answer. He said, my mother has asthma. Okay? То есть, оказывается, те, кто астматики, значит, они, значит, то ли пьют они это, то ли они дышат, значит, как-то они это используют. Я что-то забыла, как конкретно, но неважно. В общем, he has taken it as a medicine for his mother. Мы там, конечно, заулыбались все, потому что для нас это было a very unusual type of medicine. But still, he took it, and I don't know what he did with that, but he explained, он объяснил, что this is for his mother. Alright, so that was fun. And also, что там было еще интересного? Да, там были у нас you can go, такая, значит, лодка, каноэ, сделана из цельного дерева. То есть выдалбливается внутренняя часть, да, и ты вот в такой узенькая такая лодочка, да, узенькая. So, то есть у нас путешествие складывалось из того, что ты едешь сначала на слонах, потом ты приходишь к точке какой-то, ты делаешь сплав по реке в этом каноэ, смотришь на крокодилов, real crocodiles, I'm not joking. Да, потом ты пристаешь к ферме питомника слоновым, и оттуда тебя на джипах уже везут обратно. То есть какая-то интересная была поездка. И, значит, мы садимся с группой, значит, в эту лодочку, значит, сказали, сидите, дают инструкцию. You are getting instructions before you enter in the boat. Значит, не передвигаться, да, если вы в каноэ когда-то садились, они же очень такие, they very not steady at all, да, то есть вот эти вот каноэ. И сказали, сидеть всем смирно. То есть никуда нельзя вот так вот и when we are, то есть нам показывают, да, то есть мы сплавим, сидеть надо тихо, потому что животные пугаются дикие, да, говорит, сидеть тихо, значит, вспышки в камеру, тогда еще камеры у всех были, телефонов не было, вспышки, чтобы убирали, чтобы зверей не пугать, значит, все, говорит, очень тихо. Если вы хотите увидеть крокодил, if you want to see crocodiles, you must behave very quietly, то есть сидеть надо очень тихо. Значит, ты сплав, значит, идет, и они показывают, вон крокодил,
крокодил, потому что они же такого цвета, как сам берег, да, то есть они сливаются, и когда глаз не наметан, ты его и не видишь, этого крокодила. Значит, нам говорит, вон крокодил. Причем там особые не такие, как в Африке, такие жирные крокодилы такие, да, а там другой вид, у них какой-то узкий нос такой, интересный, да, но они не очень большие такие, но крокодилы, тем не менее, да, crocodiles. И, значит, мы в одном месте, значит, нам нужно уже реку, там она стала пошире, переплыть, и тут одна дама у меня встает в этой лодке посреди реки, она там что-то увидала, и вся эта лодка так жик, и фактически вода уже заходит в этот самый, в лодку. Все такие, обратно ее, и вся лодка закачалась. Я говорю, села быстро, sit down immediately. Да, я там что-то хочу сфотографировать. Говорю, ты что, говорю, сейчас мы в этой лодке сейчас идут крокодилы, куда? You have to think about. Oh, it was a scary moment for everyone, because really we almost turned our boat. And that was nice. So that is a real experience. So I suggest you also go for traveling, as you see that's going to be very memorable. Все вообще путешествия, они, конечно, чем интересны такие путешествия, тем, что ты вообще забываешь о своей жизни у себя, и это настолько refresh. Those travel experiences are very refreshing, I would say.